Добрый день, уважаемые жители Илишевского района. Сегодня, 14 января, в администрации района проводится брифинг по вопросам профилактики коронавирусной инфекции. На брифинге участвует заместитель главы администрации по социальным вопросам Рамиль Назимович Хаиртинов и заведующий кабинетом медицинской статистики Верхнеаркиевской центральной районной больницы Гульназ Ришатовна Нуриева. Чтобы ознакомиться с общей ситуацией по распространению коронавирусной инфекции в Республике Башкортостан, передаем слово заместителю главы администрации по социальным вопросам Рамилю Назимовичу Хаиртинову. Добрый день, уважаемые жители Илишевского района. По информации Республиканского штаба по борьбе с распространением коронавирусной инфекции, на 14 января в регионе зафиксировано 21 402 случая заболевания. Прирост за прошедшие сутки составил 167 случаев. На сегодняшний день лечение получает 5130 человек. Из них 786 человек в стационарах республики, из них в тяжелом состоянии 78, на ИВЛ 15. На амбулаторном лечении с легкой формой заболевания находится 4344 человека. За сутки выписано 110 пациентов. Всего за период пандемии выздоровели 16 111 человек. За прошедшие сутки новых случаев смерти от COVID-19 не зарегистрировано. Число умерших составляет всего 161 человек. Количество случаев с внебольничной пневмонией за сутки 499 случаев. Выписанных пациентов 303 человека. Всего проведено 2 140 399 исследований. Обследовано 2 072 704 человека. За сутки проведено 11 890 исследований и обследовано 11 590 человек. Рамиль Назимович, скажите, пожалуйста, как в районе будут организованы мероприятия по случаю празднования Крещения Господня 19 января? 19 января православные отмечают Крещение Господне, один из главных православных праздников, который также ассоциируется у большинства граждан с купанием в прорубях и купелях. В Илишевском районе все мероприятия, связанные с празднованием Крещения, пройдут в Ионно-Предтеченской церкви село Андреевка. 18 января 23:00 часов здесь будет организовано праздничное богослужение. Затем состоится обряд освящения воды. На протяжении всего дня и ночи 19 января можно будет подходить в церковь за святой водой. Во время праздничных мероприятий в церкви будет организован общественный порядок при участии участковых уполномоченных полиции, а также обеспечено медицинское сопровождение. При посещении мероприятия необходимо соблюдать общепринятые нормы и требования: ношение масок, термометрия, соблюдение социальных дистанций. При наличии признаков ОРВИ лучше остаться дома и не посещать мероприятия. Благодарим за информацию. А теперь слово передаю Гульназ Ришатовне Нуриевой. Расскажите, пожалуйста, общую ситуацию по распространению коронавирусной инфекции в районе. Добрый день, уважаемые жители района. По состоянию на 14 января 2021 года в районе всего с положительным результатом тестов на коронавирусную инфекцию подтверждено 356 пациентов. Из них уже 332 случая идет с исходом выздоровления, что составляет 94%. На сегодняшний день 15 пациентов получают амбулаторное лечение с легкой степенью тяжести коронавирусной инфекции на дому. 9 пациентов находятся на стационарном лечении и 14 пациентов с подозрением на новую коронавирусную инфекцию также находятся в стационарном лечении в инфекционных госпиталях. Как и в прошлом году, продолжается забор ПЦР-анализов на исследование коронавирусной инфекции. За весь период пандемии, который у нас длится в районе с 2020 года, всего взято более 10 тысяч проб, а именно 10 664, и на сегодняшний день в работе находится 24 анализа. То есть сейчас этот очень хороший показатель в том плане, что оперативно и быстро у нас делаются результаты на данные исследования.
Скажите, пожалуйста, как будет организована прививочная кампания против коронавирусной инфекции в первом квартале 2021 года? Но напоминаю, что у нас вакцинация началась еще в декабре 2020 года. Всего в наше учреждение поступило 140 доз. Из них 105 доз уже использованы, 105 человек провакцинированы. В целом вакцинация хорошо переносится, удовлетворительно. У 4 только отметилась температурная реакция, что соответствует данным инструкции по этой вакцинации. И напоминаю, что у нас вакцинация проводится в кабинете номер 2 на 2-м этаже старого здания поликлиники. Обязательно перед вакцинацией необходим осмотр терапевта и после вакцинации наблюдение в течение 30 минут. Еще хочу напомнить, что вакцинация проводится в 2 этапа. То есть после проведения первой вакцинации идет вторая вакцинация, это с интервалом 21 дней. Есть данные, что защитный титр антител сохраняется в течение 2 лет, то есть вакцинация еще предусматривает ревакцинацию или это повторная вакцинация 1 раз в 3 года. Скажите, пожалуйста, для желающих, как подготовиться к вакцинации от COVID-19? Хочу еще добавить, что у нас те поступившие вакцины еще с декабря, и они были предназначены для медицинских работников, для работников отдела образования и для социальных работников. Ввиду изменения критериев показаний, именно возможность вакцинироваться лицам старше 65 лет, в таких случаях у нас появились очень много желающих, которые заботятся о своем здоровье и хотят предотвратить именно заболевания. Это в основном группы риска пациенты, то есть старше 65 лет и лица, которые имеют сопутствующие хронические заболевания, такие как онкологические заболевания, сахарный диабет, заболевания сердечно-сосудистой системы. В таком случае мы тоже предусмотрели их желания. И вот хочу напомнить номер телефона 8 963 898 40 50. Это телефон нашего врача-эпидемиолога Махмуда Камиловича, которому вы можете оставить свои контактные данные для того, чтобы он включил вас в список на проведение вакцинации, то есть в план. И на этой неделе у нас ожидается поставка еще 30 доз вакцин. Поступление вакцин будет также нарастать, потому что у нас предусмотрено заданием министерства, что 60-70% населения должен охватиться вакцинацией. В таком случае у нас только будет создаваться популяционный иммунитет. А насчет подготовки на вакцинацию, особой подготовки не требуется. Единственное, мы рекомендуем не употреблять алкогольные напитки перед вакцинацией до проведения, но каждый человек, наверное, должен знать противопоказания к проведению вакцинации. Противопоказаниями к вакцинации являются тяжелые аллергические реакции, острые инфекционные и неинфекционные заболевания, обострение хронических заболеваний, беременность и возраст до 18 лет пока тоже отнесены к группам, категориям по противопоказаниям, потому что среди них не было проведено определенных исследований. Кроме этого, после вакцинации может быть в первые и вторые сутки местные и общие реакции. Общие реакции – это температурная реакция, недомогание, боли в костях, суставах, головная боль может быть и некоторый озноб. А на месте инъекции также характеризуется болезненностью, гиперемией и отечностью. После вакцинации мы рекомендуем в течение 3 дней не мочить место инъекции, не посещать баню, сауну, инсоляции, также не принимать алкоголь и избегать переохлаждения и физических нагрузок.
Если вдруг после вакцинации ухудшится самочувствие, настоятельно рекомендуем связаться с участковым терапевтом. Благодарим вас за подробную информацию. Уважаемые илишевцы, на этом наш брифинг завершается. Будьте здоровы и берегите себя.